Сегодня мы поговорим о подшипнике чашки стойки. Наверное, с этой деталью сталкивался каждый, у кого в нестандартной подвеске, а может быть даже и в стандартной, стоят кайловеры именно не на штатных опорах. Собственно, по опорам. Опора Тейн, подшипник там идентичный, но желательно все-таки сравнивать размеры, поскольку тип размеров шариков достаточно. Японцы, не сказать, чтобы думали об унификации, но в целом всегда проверяйте размеры штангенциркуля. Наш шарик идет по внешней обойме 33, внутренняя обойма у него 18, и высота внешней обоймы, это еще одно посадочный размер 16 мм. Собственно, если ваши шарики подходят под это описание, то в принципе можно с легкостью использовать наши. По типам шаровых опор. Шарик устанавливается разными двумя методами. То есть, либо это стопорное кольцо может быть, либо кольцо, которое оттуда выкручивается, стопорящее. Либо же существует вот такая вот деталька, которая прикручивается к самой чашке непосредственно 3-4 болта. Извлечение шара довольно простое здесь. В данном случае это опорник ХКС. Здесь 3 болта. Собственно, мы его уже открутили и шарик достали. Видео будет все-таки о том, как это сделать просто и в гаражных условиях, поэтому нам понадобятся подходящие головки по размеру. Одна устанавливается для того, чтобы ее выбить, шарик. Другую головку мы используем как опору. Единственное, смотрите внимательно внутренние диаметры, чтобы головки никуда не упирались. Новый подшипник ходит довольно хорошо с натягом. Это тоже один из важных нюансов, поскольку именно грамотная установка ШС предполагает установку с натягом. Если шарик будет маленько люфтить, то он придет быстро в негодность. В этом случае нужно либо заказать токарю вот эту вот штучку, если внешний диаметр уже маленько не соответствует новому шарику, либо может использовать какие-то металлические подкладки. Люфта в шаре быть не должно. Мы забили новый шарик, он очень жесткий, даже совсем не ходит. Загонять его нужно, чтобы обязательно не было зазора, и проконтролировать, чтобы, когда вот это вот дело все прикрутится, чтобы не было никаких напряжений либо люфта. Собственно, вы, наверное, поняли из видео то, что установка этого ШС довольно вещь простая. Набор головок есть почти в каждом гараже у уважающего себя тюнера. Вот. Установка буквально занимает менее 5 минут, ну, это со снятых чашек. И эти шарики можно спокойно приобрести в нашем магазине. Подходят они на большинство кайловеров, Джик, ХКС, прочие японского производства. Это неплохо продлевает жизнь и самим стойкам, и кузову.